Доброго вам всем дня! Я рад приветствовать вас на канале По секрету всему свету. Сегодня я вам расскажу о том, как приготовить пряный чай от кашля. При простуде он поможет вкусно поправить здоровье. Итак, рецепт. Нам понадобится 2 чайных ложки цельной гвоздики, 2 чайных ложки цельной коры корицы, 1 чайная ложка свежего имбиря тертого, 1 чайная ложка стручков кардамона, 1 чайная ложка семян фенхеля, сок 1 лимона, 4 столовых ложки меда и 4 чашки воды. Приготовление. Все ингредиенты, кроме лимонного сока и меда, положить в воду, довести до кипения, уменьшить огонь и кипятить 5 минут. Процедить раствор через сито, подавать горячим. Добавить в него лимонный сок, пить в прикуску с медом. Используйте натуральные средства, будьте здоровы, красивы, успешны и счастливы. Смотрите и подписывайтесь на наш канал. И до новых встреч на канале По секрету всему свету.